Друзі, доброго дня, Сервантік на зв'язку. Слава Україні! Сьогодні я поділюся з вами своїм оглядом продажів онлайн. Я займаюся скупкою та продажем старовинних речей. Буде цікаве та познавальне відео. Погнали! Друзі, продав сьогодні ось таку цікаву статуеточку. Це фігуристка, продав я її. на аукционе Виолити за 4,5 тысячи гривен. Это завод ЛФЗ, Ленинградский фарфоровый завод. И статуэтка действительно дуже красива. В чем ее ценность? Тут не обязательно быть специалистом, чтобы понять качество как расписано лицо, насколько тонко и детально нарисованы все тонкости, глаза, губки и даже узорчик на шапочке очень детально проработан. Качество краски, качество цветов. Это тоже заметно очень явно в этой статуэтке. Ну и напротив, допустим, сейчас вот, к примеру, взять какую-то статуэтку попроще. И вы увидите вот разницу. Насколько разница в лице. Посмотрите на эти реснички, губки. Посмотрите сюда. Я считаю, разница очевидна. Это одна из тех вещей, с которыми расставаться мне не хотелось бы, но работа есть работа. Друзі, я в мене декілька продажів і перед тим, як їхати на пошту, вирішив поділитися з вами. Почнемо з Etsy. Продав в магазині Etsy годинник Orient. Продав за там, 80 з копійками доларів. Бачите, він не працює. Секундна стрілка намагається рушити і зупиняється. Годинники я продаю, виставляю на продаж, не працюючи. Тобто, міняю, роблю заміну скла, чищу. Роблю продажний вигляд і, в принципі, виставляю на продаж. З механізмом я нічого не роблю. Усі вони нуждаються в профілактичному ремонті. І тільки після продажу я вже по факту везу годинник к годинковому майстру, щоб він пройшов ремонт чи просто профілактичну чистку. И тогда я только отправляю покупцу. Я считаю, это единственный, единственный из вариантов выгодных и прибыльных при торговле часами. Я могу отремонтировать их, выставить на продажу, и они могут продаться только через год, два или три. И через эти, это время большая вероятность, что мне опять придется делать профилактическую чистку. А профилактическая чистка механизма стоит столько же, сколько и ремонт. То есть, вот, допустим, за аренду я плачу всегда 350 гривен. Ни дешевле, ни дороже. Хоть они идут, хоть не идут, разницы нет. Все они нуждаются в чистке механизма. Что такое чистка механизма? Это полностью разбираются до винтика механизм часов разбирается моется и потом собирается то есть ну в принципе и причина того что часы некорректно работают или вообще не работают она заключена в том что механизм надо просто помыть почистить как-то так так продал подписчику Роману мы договорились. Он собирает такие вот броши за 600 гривен. Вот такую брошку. Это у нас янтарь. Очень красивый камень. К сожалению, есть у нас недолики. Бачите? Е сколы. На жаль. И окисление е. продал за 600 гривен. Так, Виолити. Вот такую медальку православную. Номерную, номер 450. Продал за 750 гривен. Продал вот такой одеколон и конфетницу. Человек постоянно под конец торгов делал предложение за этот одеколон и я не успевал его увидеть, торги заканчивались, ну вот постоянно там за минуту до окончания, за две, и я никогда не успевал увидеть, сколько предлагает покупатель. Но покупателю пришлось купить эту конфетницу, чтобы связаться со мной, конфетницу продал за 150 гривен и потом уже, чтобы получить номер телефона, потому что на Виолете ты не можешь напрямую там списаться и получить номера. Это так можно только на OLX. Виолете сразу тебя заблокируют за такие действия. Ты должен приобрести что-то. Виолете с этой покупки возьмет свой процент. И тогда только есть возможность в чате обменяться данными. Так вот, и мы уже в общем договорились за эту покупку. Продал на Виулите вот такой футляр для монет. Продал за 550 гривен. Сейчас покажу. Вот. Вот такого плана. Да. микросхемы вот такое количество они в новом состоянии продал за тысячу гривен 1000 гривень на аукціоні Віоліті. Друзі, вітаю вас! Сервантік на зв'язку. Сьогодні з вами буду я і зроблю невеличкий обзор наших невеликих продажів. На Еці і на Віоліті. Так як наш Володимир зайнятий відкриттям нашої антикварної скарбнички, я вам трошки розкажу. На Еті продалась оця маленька картинка. Це масло і акварель. Я її придбала на барахолці, вже не пам'ятаю за скільки, десь гривень за 50 Іли за 70, я вже не пам'ятаю, мабуть, за 70. Вот. Продалась вона за 28 доларів і поїде вона до Америки. І продалася вона ще така монеточка з го року, 15 копійок. Продалась вона на Віоліті за 200 гривень. Далі продався отакий от набор. Ой! Такий от тут наборчик мільхіоровий з рюмочками. От, продався він за 600 гривень. Ну, і, звісно, дуже цікава продаж. Така от лопата. Вона дуже важка. Вона складається. Ця лопата десь, я так розумію, ця лопата третього рейху. І такі лопати почали виробляти десь в 38 році у Німеччині. О, така лопата в нас продалася за тисячу гривень. І скоро вона поїде до свого хазяїна. Дякую вам за увагу. Будь ласка, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім добра, слава Богу, слава Україні і слава нашим хлопцям з ССУ. Друзі, на нашому каналі з'явилась функція спонсорства. Тепер ви можете фінансово підтримати наш канал для подальшого розвитку. Спонсори каналу матимуть доступ до консультацій в месенджерах, а також по телефону. Є три рівні спонсорства, який оберете саме ви. залежить тільки від ваших можливостей та побажань.